вы говорите, скажите, пожалуйста, город Азербайджан не пускает мою жену, правильно? Я вам говорю, Азербайджан говорит, у тебя родственники есть? Жену. Я говорю, я муж. ЗАГС я переводом делал, вам У меня привез. там дочка. И дочка там она родила. Дочка. Дочка родила она. Как это Я не бывает? кричу, вы не имеете Какое? права Нет, вы меня такое. оставлять. Меня вы не кричите. Я не кричу. Нету проблем. Моя хорошая, нету. Они мне сказали, нету. Все написано, это Моя все хорошая, секреты. посмотрите, пожалуйста. У меня Я же Лянькаран летел. Они сказали, родная привезите. дочка родилась. Вы слышите Женщина, меня? Я вас Лянькаран меня сказал, привези свою жену, если у тебя ЗАГС. Вот это паспорт. Я вам оригинал паспорт. Не верите, допрос дайте. Вот это это что? требование авиакомпании. Здесь Авиакомпания Лянькаран не требует. Это вы начинаете говорить. Вот авиакомпания. Я звонил в вашу Нордвайн, сказали, Это не мы. Нордвинд, вот окна у них. Мы осуществляем их наземное обслуживание. какой компания у вас? Нордвинд, мы их обслуживаем. Вот Нордвинд, мы не авиакомпания. Регистрируйте нас, жена меня регистрируйте. Вот, Нордвинд. Время не теряем, а то мне билет сгорит. Регистрируйте меня. Мои вещи разберитесь. И жена я решу. Я детьми поеду. И жена здесь останет. Вы троих регистрируете, пожалуйста. Олесь, вещами дай. Ну, я сейчас, Давид, меня регистрируйте, пожалуйста. Олесь, детьми сюда перенеси. Регистрируйте. Сейчас куда зайти? Нордвайн? Что здесь? Олесь, вещи потом дай. Троих регистрируйте. У меня времени нет, а то билет сгорит. Они специально так делают. Билет сгорел. Вот специально так делаете, вы издеваетесь. Здесь никого нету, да? Извините, пожалуйста. Вот такая ситуация. Мы звонили, уточнили, да? Мы с семьей летим в Азербайджан, Лянькаран. Граждане какой страны вы? Я гражданин Азербайджана. Так, Моя жена гражданин России. так, Она дочка родила там. У нее дочка там паспорт. так. Да, паспорт я показывал. Смотрите. Официальный сайт Нордвинд. Я звонил в Нордвайн. Стоп. Тут написано, а то, что вы говорите, это слова. Нет, Нордвайн я звонил ваши. Они сказали, Это слова. нет, что нам делать? Жена здесь остается? У меня там 2 ребенка. Один совсем маленький. Ну, пожалуйста. Чего? Ну, это решайте, ну я же жену Что здесь- решайте? А как решать? Требования авиакомпании. которые- Авиакомпания, Роснадзор звонили. Ваша компания сказала, проблем нет, если у него Покажите рост- бумагу тогда. Вот у нас тут написано. написано, Да. звонок делал вам, сказали, жену возьмите, никаких проблем нету. Ну, пожалуйста, решайте. Лянькаранская авиалиния проблем нету. А почему тогда Азербайджан выставляет к авиаперевозчику Нордвинд такие требования? Нету проблем. Они меня, Лянькаран меня... Это слова. А Я тут конкрет, бумага. нет, конкрет я сказал, они сказали, Парвиз, там у вас показывает свой паспорт. Я вам Вот, по- вот, вы гражданин Да, Азербайджана. она моя Вопросов жена, нет. ЗАГС есть, она моя жена. И еще дочка на паспорт такой. Родная дочка, она родила. Уважаемый, родная я дочка. слышу. Дочка, она родила в У Азербайджане. нее есть такое? Да, конечно. Ну, Вот. а у жены нету. Нет, дочка там уже. Так, Она дочка там родила. Хорошо. Жена там родила. У нее такой паспорт. Ну, Все. Вы требования знаете?